Всем привет, с вами Артем. Сегодня мы начинаем серию видеороликов по сравнению процессора Xeon E5-2620V3 с первым и вторым поколением E5, а именно 2620V1, V2, 2630, V2, 2640. Больше всего было просьб сравнить 2620V3 именно с этими процессорами. И сегодня, как вы уже догадались, у нас сравнение 2620V3 и 2620. Экран будет поделен на три части. Первая часть это 2620V3 с хаком турбобуста, вторая часть это 2620, ну а третья часть экрана это стоковый 2620V3. Но за сток мы сегодня ничего не будем говорить, данный вариант будет чисто для спортивного интереса, заметил, что многие хотят видеть в тесте и стоковую производительность также. Более подробно за сравнение стока и Full Turbo можете посмотреть в подсказках в правом верхнем углу, там есть видео. Коротко о сегодняшних процессорах. Обе модели 6-ядерные 12-поточные, имеют одинаковый объем кэша. 2620V3 это уже поколение Haswell, 2620 Sandy Bridge. Техпроцесс 32 на 22 нанометра, TDP 85 на 95 Вт, тактовая частота первого в хаке турбобуста 3,2 ГГц, второго 2,3 ГГц на все ядра. Настройки в играх максимально высокие, разрешение 720p. Результат на диаграммах это результат чистого прогона бенчмарка FPS без захвата и оверлея. Возможно, небольшая погрешность видео. Перед началом теста хотел обратиться к вам с объявлением. Для нашего сообщества организовал форум, где мы можем между собой делиться любой информацией по нашему направлению, будь то просто опыт использования сборки, помощь в каких-то нештатных ситуациях, сборка рабочих машин, помощь в сборке компьютера с нуля, железяки соли и многое другое. Постарался разбить ветки на достаточно ходовые темы, чтобы каждый нашел для себя то направление, которое ему интересно. После регистрации у вас появится свой личный кабинет, с помощью которого вы сможете заводить друзей, подписываться на интересных участников, вести личный чат, общаться в общем чате на форуме. Имеется система рейтинга. Чем вы активнее, тем выше ваш ранг на сайте. В общем, делитесь, помогайте, общайтесь. Заходите, я жду вас на нашем форуме. Ссылка будет в описании в закрепленном комментарии. Если регистрируетесь через почту, не забываем заглянуть в спам, иногда активационные письма туда попадают. И первый проект у нас это Tomb Raider, и средняя частота кадров получилась 96 на 61. Это серьезная заявка на победу. С первых минут третьего эпизода бенчмарка 2620V3 серьезно отрывается. На самом рынке 2620 уже работает на своем пределе и отстает в среднем на 25 пунктов. Но стоит отдать ему должное, температура, несмотря на более высокий TDP, меньше практически на 10 градусов. GTA 5 средняя частота кадров 69 на 43, шансов у 2620 пока нет. 2620 может быть интересен тем, кто хочет собрать ультрабюджетную сборку в целом. Если ориентироваться только на цены процессора, то 2620 уже не выглядит привлекательно. Но вот цена на выходе сборки будет уже отличаться от сборки с 2620V3. Hitman 2. Средняя частота кадров 81 на 52. Интересный момент, загрузка процессоров примерно одинакова, а вот результат уже другой. По температурам у 2620 по-прежнему немного меньше, чем у оппонента. В PUBG у нас средняя частота кадров 137 на 111. Оба процессора показывают хороший результат. По 2620 проскакивают иногда пики на графике, но на комфорт в моем случае это особо не влияет. В целом по тесту это раунд за 2620V3, но это и не удивительно. Watch Dogs 2. Средняя частота кадров 71 на 47. В среднем по всему тесту так и идем 30 кадров. Победных вырывает 2620V3 у 2620. По данному эпизоду, конечно, и говорить нечего. 2620 был жестко избит игрой, но паря не затупил и не залагал, в сотке не сидел, короче для своей цены выдержал удар. По 2620V3 вертел он этих собак как хотел, это если очень грубо.
Танки Benchmark Encore RT версия 0.2, средняя частота кадров 272 на 206, частота слегка зарешала. Но если серьезно, то данная игра любит и частоту, и ядра, и в последнее время проявляется уже большой интерес у нее именно к ядрам. В нашем случае на стороне 2620V3 и частота, и свежая архитектура. И последний на сегодня проект — это Обитель Зла 2. Средняя частота кадров 136 на 84, но по поводу результатов тут без комментариев. Я, конечно, не затрагивал внимание стоковый 2620V3, может быть там у него не так все жестко, но какие бы ни получились цифры, самое главное, играть можно как на одном, так и на другом процессоре без каких-либо проблем. Вот такие у нас получились результаты. Сегодня объем информации скромненький, но тут извините, чем богаты, тем и рады. Это пока все, что есть. Но в любом случае это лучше, чем ничего. Какой сделаем вывод? Несомненно, тут 2620V3 фаворит по производительности без всяких «но». Но как антикризисный вариант, если с финансами большой напряг, а в связи с событиями в мире это сплошь и рядом, сборка на 2620 будет дешевле минимум в половину. И при этом вы сможете выполнять абсолютно любую операцию, как и с вариантом 2620V3, только немножко медленнее. Это, конечно, мое субъективное мнение. Тут же каждый вправе распоряжаться своими средствами как хочет, и не всегда оптимальностью руководствуется человек при покупке того или иного товара, независимо от направления. Думаю, на этом можно зафиналить. Еще раз напомню за наш форум. Я с нетерпением буду ждать вашего визита. Заходите, общайтесь, делитесь. Ссылки на форум будут в описании. Не забываем поддержать пальцем вверх, комментарием, подпиской. Сейчас мне нужна поддержка как никогда. На этом у меня все. С вами был Артем. Будьте здоровы и добра вам.